Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала генерал СВР, генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас вторник, 12 апреля, выпуск экстренный, тема, которую мы обсуждаем, это война и все события в России, в Украине и в мире, которые так или иначе связаны с этой войной. Давайте начнем с новостей с линии фронта. Там сейчас ведутся позиционные бои. На прошлой неделе мы с вами обсудили что российские войска вышли с территории Киевской, Киевской, Черниговской и Сумской областей, сконцентрировав свои усилия на захвате Донецкой и Луганской областей Украины в их административных границах, для того, чтобы выдать это за освобождение так называемых ЛДНР в границах их так называемых конституций. Опять-таки, давайте говорить об этом условно, потому что я думаю, что наши уважаемые зрители и слушатели прекрасно понимают, что это все манипуляции. И даже те минимальные, давайте говорить откровенно, да, что это программа минимум, которую поставил Владимир Путин перед Генштабом, захват Донецкой и Луганской областей, для того, чтобы это выдать как основную победу. Да? На сегодняшний день нет ни одной победы, которую можно было предоставить российскому народу, которую можно было предоставить элитам, как результат этой так называемой специальной операции. Война идет полным ходом, погибло уже огромное количество как российских военнослужащих, это на сегодняшний день более 23 тысяч человек, не считая ЧВК, не считая Росгвардию. Это огромные потери, огромные, еще раз подчеркну. Погибло и огромное количество, конечно, и военнослужащих с украинской стороны. Погибло просто немыслимо огромное количество мирных жителей, среди них дети, маленькие дети, которые абсолютно ни в чем не виноваты. И мы уже с вами обсуждали те преступления военные, которые совершает Владимир Путин, развязав эту войну как минимум. Не говоря уже о том, что он потворствует совершению военных преступлений. Ну, давайте опять-таки вернемся к линии фронта. Еще раз повторяю, ведутся позиционные бои. Основное наступление, скажем так, захлебнулось. В зоне боевых действий на Донбассе начались дожди. Дожди мешают продвижению российских войск. Сейчас российские войска перешли в основном нанесение ракетно-бомбовых ударов по территории Украины. Это не только линия фронта, но и территория в тылу. Я имею в виду на территории Украины. Наносятся удары по жилым объектам, наносятся удары по объектам критической инфраструктуры. Это все довольно серьезно, наносит, несомненно, огромный ущерб как экономике Украины, так и гражданам Украины, которые теряют свое жилье, которые теряют свой бизнес, которые теряют возможность передвижения, потому что разрушены логистические узлы. Ситуация в Украине, еще раз подчеркну, очень сложная. Но, несмотря на это, Украина оказывает активное сопротивление, не дает возможности российским войскам продвигаться. Владимир Путин дал, что называется, давайте так условно опять-таки скажем, согласие на жертвы среди российских военных, сказав дословно, буквально, что 50-70 тысяч погибших — это вполне допустимый результат. Погибших российских военных, еще раз подчеркну, Владимир Путин допустил гибель 50-70 тысяч российских военных в боях за Донецкую и Луганскую области Украины в их административных границах, для того, чтобы предоставить это как большую победу свою в этой так называемой спецоперации, реально о войне. Как вы считаете, уважаемые зрители и слушатели, такая цена допустима?
Мы сейчас абсолютно даже не говорим о том, сколько погибнет украинских военных, о том, сколько погибнет мирных жителей. Я считаю, что это недопустимая цена. Ни один мирный житель не должен страдать. Ни один ребенок не должен страдать. Идиотские идеи Владимира Путина, идиотские идеи шизофреника. Мы уже говорили, что у него шизоаффективное расстройство. Так вот, идеи шизофреника воплощается российской армией. Но опять-таки, давайте перейдем к военным планам. Начальник Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации Валера Герасимов пообещал, забожившись, вернее всего, поставив на кон свою карьеру, я бы даже сказал, свою жизнь, свою судьбу, что он выполнит эти минимальные задачи, да, которые поставил Владимир Путин по захвату Донецкой и Луганской областей. У меня большие сомнения, что эти задачи будут реализованы. Я знаю ситуацию на фронте, я знаю настроение в Генштабе, я знаю настроение большинства генералов в Генштабе. Там далеки люди от оптимизма. Они мечтают, чтобы эта война закончилась мирными переговорами, мечтают, чтобы было заключено хотя бы перемирие, чтобы их не вынуждали идти на эти бессмысленные, огромное количество жертв. Еще раз подчеркиваю, генералы в Генштабе мечтают, чтобы было заключено мирное соглашение или хотя бы перемирие, для того, чтобы не было этих идиотских потерь. Не в состоянии сейчас российский Генштаб, давайте говорить откровенно, реализовать даже минимально те боевые задачи. Должно произойти буквально чудо, буквально должно произойти какие-то фантастические вещи для того, чтобы минимальным количеством потерь были выполнены даже эти боевые задачи, которые Владимир Путин определил как программа минимум. Нечего предоставить Владимиру Путину, российскому народу, нечего предоставить российским элитам в качестве больших побед. Абсолютно нечего. Он может бесконечное количество раз встречаться с Лукашенко, посещать космодромы, космопорты и фантазировать о полетах на Луну, на Венеру, на Марс, на Солнце, куда-то еще. Глупость полная. Мы все прекрасно с вами знаем, в каком состоянии находится наша космическая отрасль. Фантазер Рогозин, который является как твиттер-блогером, да, абсолютно не глава Роскосмоса, это обычный блогер в Твиттере. Несмотря на то, что эта соцсеть является соцсетью вражеской, по мнению российского руководства, в этой вражеской соцсети господин Рогозин чувствует себя как рыба в воде, ну или как незнайка на Луне, да, если говорить языком Носова и детских сказок. По-моему, все российское руководство сейчас пребывает в каких-то иллюзиях, в детских сказках, и жаль, конечно, что это злые сказки, злые идиотские сказки, сказки сумасшедших людей, которые рассказывают, которые зомбируют российское общество через пропаганду, через те же самые соцсети, убеждая, что они живут в счастливой стране, что российская армия практически без потерь освобождает Украину. Где освобождает, как освобождает, это уже не суть важно. На протяжении уже больше месяца не могут взять Мариуполь. Уже и Путин изнервничался по этому поводу. Войска, интернет-войска под руководством Кадырова воюют с жалюзями в домах, воюют с пустыми домами, с чем угодно воюют, но только не с украинскими военными. В основном воюют демонстративно на камеру. И те успехи, которые у них есть по захвату бомжей, просто не могут не впечатлять разумных людей. Глупость полная, идиотизм, просто идиотизм. Зачем люди этим занимаются, для меня, например, большая загадка. Кроме как посмешить людей, ну, на мой взгляд, это не их основная задача, да. Они очень не любят выглядеть смешно, очень не любят выглядеть клоунами, но, к сожалению, так получается. Вся их деятельность
сосредоточена на том, чтобы смешить людей в последнее время. А вот российские военные гибнут в огромном количестве. Еще раз повторю, более 23 тысяч на сегодняшний день российских военных погибло на этой бездушной, бездумной, идиотской войне. К сожалению, погибло и огромное количество мирных жителей в Украине. Мы это уже неоднократно обсуждали. Многие говорят, что напрасно мы это обсуждаем, что мы что там, то ли скулим, то ли не скулим. На мой взгляд, это все надо проговаривать для того, чтобы наши уважаемые зрители и слушатели знали, помнили и прекрасно представляли для себя, что происходит в этом мире, в этом безумии, в которое окунул наш мир Владимир Путин. Так, по другим событиям. Посетил федеральный канцлер Австрии Владимира Путина. Вчера прошли переговоры. Карл Нехаммер пообщался с Путиным. Абсолютно люди с разных планет не смогли найти общий язык. Путин начал опять какие-то свои бредни рассказывать. Федеральный канцлер Австрии не захотел слушать откровенный бред, пытался переключиться на какие-то реальные темы. Путин не захотел выслушивать, что происходит в реальности. Абсолютно не смогли найти общий язык. На нынешнего федерального канцлера Австрии у Владимира Путина нет такого компромата, как был на других австрийских политиков. И особо повлиять на этого господина он не может. Поэтому и разговор продлился там чуть более часа, и в основном обменялись, что называется, своими мнениями и не услышали абсолютно друг друга. Владимира Путина вообще очень тяжело услышать. Вообще довольно тяжело разговаривать с человеком, у которого галлюцинации. Я вас уверяю. Сейчас все, без исключения, кто имеет возможность общаться с Владимиром Путиным, а это довольно ограниченное количество людей, говорят, что общаться с ним практически невозможно. Он упорствует в своих заблуждениях, он пытается выдать желаемое за действительное, и слышать альтернативных мнений он категорически не хочет, толкая страну в ад. В ад, прежде всего, экономический. Мы уже, опять-таки, у нас в телеграм-канале генералы свои рассказывали о том, что Дмитрий Патрушев — это сын Николая Патрушева. Дмитрий Патрушев — это нынешний министр сельского хозяйства Российской Федерации. Просится в отставку, не хочет быть козлом отпущения, не только для Путина, потому что Путин пообещал, что никакие санкции, даже если ситуация в отрасли ухудшится кардинальным образом по отношению к Дмитрию Патрушеву, не будет. Дмитрий Патрушев прекрасно знает, как и его отец, о состоянии здоровья Владимира Путина. И, конечно, он боится о своей судьбе в постпутинский период. Он понятия не имеет, как будет проходить транзит власти. Да на сегодняшний день нет такого человека в России, кто бы понимал хотя бы на 50%, как будет проходить транзит. Об этом сейчас не задумывается и сам Владимир Путин, сосредоточившись на войне. А вот те люди, которые сейчас принимают решения и отвечают за какие-либо отрасли в России, отвечают за выполнение каких-то, пусть даже минимальных задач в этот критический для экономики период, все, конечно, озабочены своей дальнейшей судьбой. Эльвира Набиуллина, мы неоднократно говорили, что просилась в отставку, и Антон Силуанов, и министр МВД министр внутренних дел, Колокольцев, и уже и Дмитрий Патрушев, министерского хозяйства. Я знаю, что многие в правительстве мечтают в эти трудные времена уйти в отставку для того, чтобы не нести ответственность за весь этот бред, за весь этот хаос, который накапливается и который, безусловно, обрушится
на Россию, на граждан России уже в обозримом будущем. Нас многие ругают за то, что мы говорим о том, что Набиуллина профессионал. Поверьте, мы знаем о том, как работают люди в правительстве, немножко больше, чем знает обычный человек, чем он может получить информацию из открытых источников. Мы знаем больше, и поверьте, я не испытываю личных симпатий к этим людям, абсолютно нет. Но к их профессиональной деятельности, по большей части, еще раз подчеркну, по большей части претензий нет. Потому что я знаю, в каких условиях они работают, я знаю, что даже по мнению западных экспертов, экономический блок России делает довольно эффективные шаги и действует очень профессионально. Я сейчас не говорю обо всех без исключения, я говорю о тех людях, которые принимают ключевые решения, от которых зависит экономика России. На сегодняшний день они, если и не полностью справлялись с теми задачами, которые ставил президент России Владимир Путин, то, по крайней мере, пытались изо всех сил удержать ситуацию на плаву. Сейчас это практически невозможно, это вам скажет любой профессионал, любой, без исключения профессионал, который не является пропагандистом. Я еще раз подчеркну, если сын Патрушева, Дмитрий Патрушев, который фактически неприкосновенная персона, да, при Владимире Путине. И мы с вами прекрасно знаем, да, что Патрушев один из ближайших людей к Владимиру Путину. И кого-кого, а сынка он хочет уберечь. И даже он, общаясь с Владимиром Путиным, да, его сын убедил, он просил его об отставке, и тоже прекрасно понимает, к чему все идет. У нас нет никаких симпатий к Дмитрию Патрушеву. Дмитрий Патрушев является таким же преступником, как и его отец, ну, не в той же мере. Безусловно, если Николай Патрушев – это террорист, который убивал тысячи граждан России и с помощью терактов, и с помощью других средств, мы об этом еще расскажем более подробно. Мы уже рассказывали о части преступлений, которым причастен Николай Платонович Патрушев. И еще расскажем, несомненно. Этот человек будет осужден в прекрасной России будущего, которое очень скоро, я надеюсь, наступит, и мы прилагаем к этому все усилия. Дмитрий Патрушев тоже преступник, тоже. И мы расскажем и о тех преступлениях, которые на его совести. Нет никаких сомнений. Еще раз подчеркиваю, у нас нет никаких личных симпатий к этим людям. Нет симпатий никаких к министру МВД, извиняюсь, опять, к министру внутренних дел Колокольцеву. И мы абсолютно его не защищаем. Это такой же преступник, как и Бортников, как и глава Росгвардии Золотов. Нет никаких сомнений, что и он будет осужден. Но если эти люди изо всех сил уже просятся в отставку, то, я считаю, что вам важно знать, что система трещит. Когда говорят о расколе элит, именно это и является признаками раскола элит. Когда Песков ссорится с Кадыровым в открытом пространстве информационном, да, когда Песков, первый заместитель главы АП, ссорится не только с Кадыровым, но и спорит и ссорится с тем же Володиным, с тем же Громовым, да, своим коллегой. Это говорит о многом. Мы еще более подробно расскажем у нас в телеграм-канале Генерала Сфера о подоплеке всех этих событий. Мы готовим большой материал по этому поводу. И это действительно довольно интересно. Раскол элит происходит. Да, он идет не теми темпами, которыми мог бы идти, и который усугубил бы ситуацию Владимира Путина и ускорил бы процесс освобождения России от Владимира Путина. Но раскол элит есть, и его невозможно игнорировать. На сегодняшний день это довольно знаковое событие. И еще раз скажу, давайте не будем это недооценивать. Так, на сегодня это все. Да, я хотел извиниться за то, что прошлый выпуск с итогов недели с Сергеем Жирновым был записан с плохим звуком. Я надеюсь, что мы сегодня эту ситуацию исправим, и звук будет хороший. Еще раз подчеркну, это наше упущение.
извиняюсь за плохой звук в итогах недели. По остальным вопросам. Конечно, если хотите нас поддержать, прежде всего поставьте лайк к этому видео. Мы всегда ценим и всегда видим, что вы нас поддерживаете и реагируете позитивно на нашу деятельность. Также, если хотите нас поддержать, в описании к этому видео есть подписка на наш Patreon. Есть подписка на спонсирование нашего канала в YouTube, если вы смотрите на наши видео на нашем канале Генерал СВР. И есть наши криптовалютные кошельки. Мы не сидим сложа руки. Мы не просто говорим, как некоторые пытаются нас упрекнуть. Мы действуем. Действуем. И то, что мы делаем, я надеюсь, уже в скором времени обернуться в победу над Владимиром Путиным, над свержением его режима. Владимира Путина постигнет судьба Муаммара Каддафи. Черенок от лопаты окажется у него там, где оказался и у Муаммара Каддафи. Я думаю, любопытные, те, кто не знает, могут прояснить эту ситуацию. Итак, черенок ждет, победа будет. Мы к этому готовы. Все, большое спасибо, что были со мной. Поддерживайте нас. Вся наша деятельность направлена на помощь вам. Россия будет свободной, Россия будет счастливой, Россия будет свободна от президента России Владимира Путина и от его криминального, преступного режима. Мы с вами, мы вас любим искренне. До свидания.